Приветствую всех, друзья! С вами на связи Таро Алехандро. Мира вам и вашему миру. Сегодняшний расклад Таро даст нам ответы на очень важные вопросы. Как он видит ваше будущее? Хочет ли продолжать отношения и какие у него планы и намерения в отношении или по отношению к вам? Будьте внимательны, ведь карты могут открыть то, что скрыто глубоко внутри. Настройтесь на себя, на свою ситуацию, на своего партнера, подумайте о загаданном человеке, и мы с вами начнем. По традиции мы начнем с того, что коротко посмотрим на вашу ситуацию на здесь и сейчас. А пока я настраиваю себе звук, вы можете поставить на паузу и подписаться на канал и написать, может быть, какой-нибудь комментарий, а может быть, просто поставить лайк. Так, давайте начнем с того, что происходит здесь и сейчас в ваших отношениях. Что происходит здесь и сейчас в ваших отношениях? Ну, здесь король Пентаклей. Король Пентаклей обычно это как минимум или муж, или мужчина, в котором вы где-то или уверены, или хотите быть уверенной, да. Мужчина, скорее всего, телец, дева, козерог. Но мужчина имеет ресурс, мужчина имеет, может быть, свое дело, свой бизнес, может быть, не беден, ну и вообще обещающий. Мужчина, как минимум, на которого можно положиться, да, так сказать. То есть может быть опорой потенциально, то есть ресурс в этом мужчине достаточно высокий. Или высокий потенциал у этого мужчины. Ну, неплохо, да. Король Пентаклей, это может быть, опять-таки я говорю, возможно, это может быть ваш муж, возможно, это потенциальный муж, да, то есть, или, давайте так скажем, не исключено, что он может быть будущим вашим мужем, да, если вы, уже как бы в этих отношениях, как бы, имеете какое-то время, может быть, какой-то опыт, может быть, какие-то уже инвестиции в эти отношения сделаны. Давайте дальше. Что еще происходит? Вот здесь вообще какой-то о семейной какой-то паре. Четверка жезлов. Как минимум здесь что происходит? Пока что вы уже как минимум достигли какого-то уровня в отношениях. Такого минимального или первоначального, да, четверка жезлов и король Пентаклей очень хорошие карты, где вы чувствуете, что вот что-то уже достигнуто, но можно как бы и расширять, развивать, да, то есть оно все такое неспешное, как, давайте так скажем, ваши отношения здесь, вот как возле камина, да, как будто бы вы, вот у меня такое ощущение, что вы можете себя ощущать уже семьей. Уже семьей можете ощущать. Но можете ощущать, то есть не обязательно вы семья, но уже такое ощущение, как будто бы у вас есть такой уют, комфорт. Вы никуда не торопитесь, время останавливается рядом с этим партнером, да, рядом с этим мужчиной, женщиной. Вам, в общем, как бы вы чувствуете, что вам все классно, и может быть, как бы, в общем-то, больше и не надо, вроде бы как. А хотелось бы больше, да? Здесь еще такое ощущение, что вы влюблены друг в друга. Тут еще и двойка кубков прямо сразу выпадает. Не знаю, может быть, вы уже успели открыться вашему партнеру, и он уже успел приоткрыться вам. Тоже такое может быть. Пока что я вообще вижу какую-то прямо чуть ли не семейную идиллию, с одной стороны. Но с другой стороны, я вижу принятие друг друга в этих отношениях. Окей. То, что здесь есть. Возможно, это ситуация, к которой вы стремитесь. Вот. Давайте дальше. Что здесь еще происходит? Здесь мужчина, знаете, как бы вроде бы выбрал путь.
Паж жезлов, видите, он вроде бы идет каким-то своим путем, но слегка отходит от тропы, да, то есть от некой колеи, по которой, ну, хотелось бы, чтобы он шел. То есть вроде бы как мужчина-король Пентаклей, вот королю Пентаклей обычно претензий нет или не должно быть, да. А здесь такое, что его планы здесь и сейчас, ну так немного, совсем чуть-чуть отклоняются от той канвы, по которой было бы идеально. Ну вот ваша канва, она идеальна в эти ворота, да, а эти ворота это там семья, венчание, свадьба, вот такое вот, да, брачный союз. А он вот как бы идет вроде бы как, он вас вроде как и не бросает никуда, да, то есть он рядом с вами, да. Но вот по тропинке он сходит немножечко в сторону, отклоняется, да. Ну, возможно, обстоятельства на него действуют пока что. Может быть, у него какие-то свои планы, о которых вы пока не знаете. Посмотрим. То, что говорят карты, во всяком случае, он вроде бы как принимает ваше предложение, но следует каким-то своим планам, да. Может быть, его кто-то уводит в сторону. Все-таки паж жезлов — это внешнее влияние на мужчину. Может, его кто-то отвлекает или что-то, да. Последняя карта — страшный суд. Здесь мы видим вообще некий процесс крещения на этой карте. Ну, такие карты достаточно интересные, да. Не еще и горизонтальные. Я сейчас так вам могу сказать. Пока что ваша ситуация такая, что ну, есть риск, что при всем хорошем, что у вас есть риск, что что-то пойдет по сценарию, который не зависит ни от вас, ни особо от мужчины. А вот страшный суд, он как будто бы вы и хотите избавиться от всего, что влияет на вас извне, да, вот от любых обстоятельств. Ну, знаете, вот будет какое-то обстоятельство, которое будет проверкой. Или уже оно сейчас идет, вот эти обстоятельства, в которых вы оказались, оно уже вас проверяет. Либо вот-вот случится, вот, ну, страшный суд — это обычно воскрешение, да, или избавление от всего плохого, что могло вам мешать в отношениях. То есть, скорее всего, сейчас происходит какое-то некое испытание, которое может воскресить ваши отношения в той ситуации, где мужчина как минимум сбился с курса. Вот почему-то вот такое у меня ощущение. Хотя при всем, что у вас было раньше все отлично, мужчина начал вроде бы как отклоняться, это стало прямо, знаете, как не очень какой-то здоровой тенденцией. И если вот эта тенденция пройдет какой-то этап очищения, то, скорее всего, ваши отношения могут заиграть новыми красками. Ну, давайте еще одну все-таки карту в ситуацию дадим, да, додамо шестую. Ну, как бы, чтобы закрыть уже ситуационную, потому что тут по 5 карт, оно как бы несимметрично получается, да. Ну и да, девятка пентаклей. Смотрите, здесь женщина вроде бы как ловит птицу. Да, видите, она вроде бы как принимает эту птицу. Феникс, да, это же карта Феникса, очищения, да. А здесь, получается, эта птица прямо к руке ее садится. То есть, по сути, вот сейчас идет проверка в ваших отношениях на то, будут ли эти отношения жить дальше. Услышали, да? То есть девятка пентаклей. Эти отношения для вас обоих, они дорогой, ну, могут стать дорогой наградой. Если вы как бы пройдете, условно говоря, испытания. Ну, страшный суд, он вообще о воскрешении неком, да, поэтому, скорее всего, ну, я могу допустить, что мужчина где-то пошел по какому-то другому сценарию, да, и то, что происходит внутри вашей, ну, давайте так скажем, семьи, да, в кавычках, ну, вашего союза, да, оно имеет, ну, как минимум шанс на очищение, и та птица, которая улетела, птица счастья, да, из ваших рук, она вполне может приземлиться
в ваши руки вот в ближайшем будущем. Ну, вот такая ситуация. То есть, если еще упростить, то, ну, как бы счастье, казалось, уже было в руках, и вот птица начинает отлетать, и есть шанс на то, что птица возвратится. Но для этого, конечно, нужна, ну, как минимум, вера, в хорошем смысле этого слова, и где-то уверенность, знание какое-то может быть, да, потому что если ты идешь путем знания, то у тебя всегда есть шанс стать воином, да. Хорошо, давайте теперь тогда посмотрим. Вот из потока мне просится, да, мы сегодня, как всегда, с вами потоковое чтение продолжаем. Как он в целом воспринимает ваши отношения сейчас? Вот как в целом он воспринимает ваши отношения сейчас? Ну, его все устраивает. Смотрите, он... Тут мужчина тоже такой достаточно должен быть зрелый уже после 40 королей. Это все после 40, даже 45. Король кубков, ну, как бы, давайте так скажем, этот человек спокойно относится к этому. Да, вы его волнуете, да. Вот. Но он, знаете, как бы, он понимает, что он статичен. Здесь и король пентаклей, и король кубков. Король пентаклей совсем статичный, а король кубков, он управляет своими эмоциями так, что вы особо и не понимаете, да, там, что он к вам испытывает, что чувствует, что думает, да. То есть... Ваши отношения по королю кубков его полностью, ну, как бы волнуют в позитивном аспекте. Здесь, знаете, ну, капитан на пенсии, капитан корабля на пенсии, да, условно говоря, или, ну, как бы не то, что на пенсии, может быть, он просто в отпуске. Поэтому я сейчас скажу так, что ему в этих отношениях сейчас комфортно, и то, что происходит между вами сейчас, на данный момент, его особо из колеи не выбивает. Даже то, что он отошел от той колеи, да, то, что я говорил, что он вроде бы как отклонился, он не считает, что он идет в, ну, как бы там в каком-то не том направлении, в непонятном направлении и так далее. Да. Хорошо, давайте тогда посмотрим следующий вопрос. Что его больше всего устраивает в вашем союзе, да? Что его больше всего устраивает? Ну, во-первых, его устраивает то, что он идет своими планами, мужскими, туз жезлов. Его устраивает ваша и своя сексуальность по тузу жезлов. Ну и его устраивает то, что его планы и намерения не обсуждаются. То есть, ну, как бы по большому счету он учитывает свои планы. И если идет по его плану, то это его и устраивает. А все остальные проблемы его особо не волнуют. И это его тоже устраивает. То есть здесь немножечко такая эгоистичная позиция. Вот. И знаете, как я котик в центре внимания. Ну, тут жезл с другой стороны. Ему хватает пока сил, он справляется. И как бы вы его сильно не напрягаете, да, то есть силы не затрачивает он особо много на вас. Ну и хорошо. Да, то есть это его устраивает. Ну окей, давайте теперь спросим следующий вопрос. А что его тогда беспокоит или настораживает в ваших отношениях? Что его беспокоит или настораживает? Ну, смотрите, здесь женщина рисующая, да, ну, во-первых, это аркан мага, и он чувствует, здесь, видите, именно женская манипуляция, женский маг. То есть его беспокоит и настораживают ваши планы, намерения, но если вы начинаете манипулировать, и он чувствует, что им управляют, его это и беспокоит, и настораживает. Поэтому, смотрите, как только, ну, до тех пор, пока вы свои планы, намерения как-то сами решаете, как женщина, да, особенно, то его устраивает. Как только вы начинаете его нагружать, это его начинает как минимум беспокоить и настораживать. Ну, так бывает, кстати. Но здесь тогда мужчина должен быть достаточно эгоистичный и, ну, по идее, пока что, да, в этой позиции. Ну и может быть закрытый на себя, да, то есть зацикленный пока на себя. Я не буду пока его подозревать в нарциссизме, хотя тут, ну, как бы еще рано, да, еще рано, нету еще звезды. Хорошо. Как он, давайте тогда спросим, как он видит именно себя в отношениях, или кем он видит себя в отношениях, потому что тут одни короли выпадают, да? А где же королева?
знаете, он видит себя в отношениях немножечко безучастным каким-то. Все-таки 4 кубков, знаете как, не доставайте меня, не беспокойте меня, и тогда мне классно. То есть, ну, как минимум, что-то есть, то, чем вы перегружаете его. Вот поставьте на паузу, подумайте и напишите в комментарии. Да, есть такой момент, я его перегружаю тем-то, тем-то, тем-то. Ну, вообще здесь, по идее, эмоциональная перегрузка. Поэтому, как минимум, ну, с точки зрения плохо для него, это эмоциональная перегрузка. Ну, то есть, если вы как-то там манипулируете, да. Хорошо для него, если меня не трогают, ну и хорошо для меня, да. То есть, если меня там не перенагружают, то я и ок. Ну, хорошо, ну, например, там, пришел домой и лежу на диванчике, например. Ну, хотя король пентаклей, когда он будет лежать на диванчике, да. И король кубков, когда он будет на диванчике лежать, да. Да нет, он лучше пойдет в лес и будет по тропинкам ходить, да. Хорошо. Ну, давайте тогда спросим. Себя-то он видит, с одной стороны, перегруженным, а с другой стороны, счастливым, когда его не отвлекают, не напрягают. Как он видит вас в этих отношениях? Как он видит вас в этих отношениях? Знаете, здесь 3 кубков – это заботливым человеком он вас видит, преданным, заботливым и, ну, такой заботливой, преданной женщиной, мамой, возможно, ухаживающей за детьми и собакой. Я не буду здесь говорить о треугольнике, я его пока не чувствую, поэтому максимум здесь квадрат в центре. Но это так, все одно, он видит вас радостным человеком, тем не менее, то есть или вы красиво играете, ну, несете такую маску на лице, ну, либо действительно вас все устраивает, да. Пока. Ну, на данный момент. Мы же смотрим сейчас, да, вот у нас вот, ну, давайте, условно говоря, вот эти вот карты, они будут обозначать вот эти 5 карт, да, по 5 вопросов будем смотреть. Ну, на здесь и сейчас, да, вот что происходит. Хорошо. Давайте теперь погрузимся в его голову, да. И вот почему-то мне хочется спросить, да, о чем он чаще всего думает, когда вспоминает вас? О чем он чаще всего думает, когда вспоминает вас? О, смотрите, ему вас не хватает, он отшельник, скучает за вами. И, ну, где-то вы для него являетесь тем человеком, той женщиной особенно, которая дает ему возможность чувствовать себя оленем. Что такое олень? Это таким мудрым человеком, настоящим мужчиной. И у него так даже, я скажу, болит душа. Да, он может быть эгоистом, но без вас ему чего-то не хватает. То есть есть что-то в вас, какая-то вторая половина по вот этой карте, помните? Где-то он вторую половину в вас ощущает. Поэтому мы вот пока что будем иметь это в виду. Так что поздравляю. Когда вспоминает вас, он скучает под вами, чувствует себя одиноко. Давайте тогда спросим, а какие страхи связаны у него с вашим будущим? Чего боится в будущем? Какие страхи связаны у него с вашим будущим? Ну, во-первых, он боится, что он не сможет вас обеспечивать. Он боится заболеть. Он боится тяжело заболеть. И он боится, возможно, и сомневается, сможете ли вы за ним ухаживать. Ну, я пока по королю пентаклей не вижу, чтобы он какой-то был, ну, с ограниченными возможностями, да. Но, тем не менее, боится быть недееспособным. Ну, наверное, это нормально для любого человека, в принципе, или для любого мужчины. Но я не вижу, чтобы вы не могли ему помогать. То есть вы можете, я не вижу этого, чтобы вы не могли. Я вижу, что вы можете ему как-то там ухаживать за ним, помогать ему, не знаю. То есть, поэтому он боится, что вы его, может быть, оставите, и что вдруг, если что-то произойдет, то он будет как бы страдать в одиночестве, все-таки отшельник. И здоровье. Но вообще он больше всего боится здоровья, учитывая те карты, которые ложатся рядом, то
Он беспокоится за свое, может быть, здоровье, за ваше здоровье, вот такое. Да, он может этого не показывать, кстати. Хорошо, а какие надежды тогда? Надежды, какие у него надежды, которые он связывает именно с вами? Ну, здесь такое, здесь очень хорошая карта, и он надеется, что вы будете той женщиной, которая будет его любить и беречь его душу и заботиться о нем, как его мама. Что-то может быть у него с мамой или очень хорошо, и она действительно заботилась о нем так, как он хочет, чтобы вы заботились о нем. Или наоборот, ну, у меня даже вот тут почему-то как будто бы он одинокий какой-то, ну, неважно. В общем, он надеется, что вы будете не хуже мамы, а то и лучше, намного лучше, чем она. Окей. Давайте теперь еще спросим, а есть ли у него сомнения по поводу продолжения этих отношений? Есть ли сомнения? Я не вижу сомнений, но я пока не вижу и явного рвения, чтобы он хотел их продолжать. У него этот вопрос, он пока еще не назрел о сомнениях. То есть этот вопрос в летаргическом сне. Давайте его так и оставим, пусть этот вопрос просто спит себе спокойно. Пока мы не разбудили каких-то других демонов, да, внутри него. Или пока не наформировали какие-то события. Хорошо. Давайте сейчас спросим, а считает ли он вас своей судьбой? Вот это из потока пришло мне в это мгновение. Считает ли он вас своей судьбой? Вы знаете, он не исключает этого, но больше по этой карте он считает себя вашей судьбой. Слышите? Не вас своей судьбой, а себя вашей судьбой. Здесь он в лодке, и он гребет вперед. Ну, я скажу, что да. То есть, я скажу, что да, он считает себя вашей судьбой, и считает ли он вас своей судьбой? Скорее да, чем нет. Но здесь, знаете, такое, ситуация покажет. Здесь четверка мечей, и шестерка мечей не гармонично, сливается 4 в 6, это колесо судьбы 10. Поэтому скорее да, и к этому идет. То есть колесо судьбы движет вас вместе, и вы же пока что все еще в одной лодке, правда ведь? Если вы в одной лодке, то поставьте на паузу, напишите, да, мы в одной лодке. Если вы в разных лодках, напишите, но мы пока что в разных лодках, а там посмотрим. Хорошо. Давайте теперь немножко просмотрим, да, так как мы немножко покопались в его голове, его чувства и эмоции по отношению к вам, да. Ну и как раз вот давайте спросим, какие эмоции, да, вот блок у нас вот этот вот двойка кубков, карта, да, но она как блоки, как кирпичики здесь. Какие эмоции он испытывает, когда думает о вас? Какие эмоции он испытывает, когда думает о вас? Ну, смотрите, он когда думает о вас, он думает, что у него жизнь улучшается. То есть, что вы преодолеете все преграды и будете ближе. То есть та же ситуация, которая между вами, она улучшится. То есть он, когда думает о вас, он думает, что все, что не происходит между вами, оно все к лучшему. Ну вот так. Даже если что-то плохо происходит. Но у вас еще какой-то и такой, знаете, трансерфер и реальности, да. Думает, как бы не было плохо, а все равно будет все хорошо. Ну окей. А чувствует ли он какую-то привязанность к вам и потребность быть рядом? Вот интересный вопрос. Но он чувствует вашу привязанность и потребность быть рядом. Смотрите, здесь выпадают одни короли. Здесь одна королева кубков, а королева кубков, она как бы привязана больше к семье. Поэтому по королю жезлов, да, ну, сами понимаете, да, видите картина. Здесь овчарка, да, там стадо овец, а он как пастух главный или король жезлов. Поэтому, как бы, знаете,
В чем весь, как говорится, прикол? Здесь мужчина ясно солнышко, а все остальное крутится вокруг него. Нравится вам это, не нравится, его это полностью устраивает. Ну, в принципе, вообще-то, это и неплохо, как бы, с одной стороны, если только это не становится какими-то больными отношениями. Я здесь не выгораживаю мужчину абсолютно. Ну, в принципе, ну, почему бы и нет? Как бы, а почему бы и нет, да? Почему бы и нет, да? Вот напишите, а почему бы и нет, да? Если вы согласны. Хорошо. Но если вы не согласны, напишите свой протест. Я не согласна, потому что мужчина не может быть центром вселенной. Да? Окей. Ну, давайте так скажем. Все-таки чувствует ли он привязанность и потребность быть рядом? Да, потому что он не может, чтобы вокруг него не были рядом. Ну, уже хорошо, да, тоже. С другой стороны. Хорошо, а тогда что у него вызывает радость именно в ваших отношениях? Вот чему он радуется в ваших отношениях? Мы же все-таки эмоции смотрим, да, и чувства. Когда вы говорите, что любите его, и когда вы его подпитываете энергетически, ведь он король кубков еще у вас, помните, да, я доставал вот эту карту, и когда вы наполняете его бокал именно как его душу, его сердце, бокал — это душа и сердце его. То есть, когда вы его целуете, там, говорите ему какие-то теплые слова, этот человек, ну, не все мужчины такие, но вот он любит, когда ему что-то такое теплое, хорошее говорят, да, ну и где-то говорят о том, что ты у меня самый и так далее, да, самый первый, самый капитан, да, моей судьбы. Поэтому больше всего он радуется, когда вы проявляете к нему чувство и любовь. Ну и когда, наверное, этого мало, он, наверное, грустит, скучает и тоскует за вами. Но вот если ваш родник, ваш фонтан будет вот такой, ну, это должна быть действительно парящая птица, видите, здесь с чистой душой. Тогда освобожденная от всего, видите, здесь птица постоянно над водой. То есть это освобожденная, очищенная душа, да, вот просветленная такая. Тогда все ок. Хорошо. Если в его, тогда спросим, душе, если в его душе тревога, связанная с вами, тревожится ли он за вас? Да. Он тревожится, но он не подает вида. Десятка пентаклей — это крепкое дерево. Он тревожится, но он подсознательно понимает, что с вами все будет хорошо. Может быть, потому что он просто чувствует, что есть какая-то в вас сила. Возможно, он чувствует, что вас защищает род. Все-таки здесь родственная какая-то карта такая, да. Родственные связи, родственные, может быть, души. И он... Может быть, он единственно тревожится по поводу того, что вы чего-то не замечаете. Может быть, он может тревожиться из-за того, какая связь между вами и родителями. Вот это он может тревожиться. Почему-то у меня здесь о родителях идет тревога какая-то. Ну, может единственно тревожиться, если вдруг что-то связано между с вами и детьми. Да, вот это тоже может его тревожить. Давайте тогда спросим, как он реагирует на ваши слова и поступки. Вот отсюда у меня выходит этот вопрос. Как он реагирует на ваши слова и поступки? Спокойно реагирует, он понимает, что то, что сказано сейчас, оно может поменяться, колесо фортуны, он принимает, то есть позитивно. То есть он может, да, он может отреагировать и хорошо, и плохо, условно говоря, но в целом это будет позитивно. То есть он принимает это как что-то судьбоносное, как то, что влияет на судьбу. Поэтому здесь колесо фортуны, да, или колесо судьбы, оно выпадает именно на вопрос, как он реагирует на ваши слова и поступки. Да, по-разному, не всегда хорошо, но в целом на вашу судьбу это влияет, ну, особо негативно это не влияет по его взглядам. Да, и, ну, давайте так, ну, вот можно сказать, вы что-то сказали или как-то сделали, да, а он себе говорит, ну,
Бог рассудит или судьба расставит все на свои места. То есть, по большому счету, да, король пентаклей, король кубков, король жезлов – это такая позиция, что, знаете, для него, если вы что-то там вытворяете из ряда вон, ну, как бы вдруг, если вы что-то там как-то себя, не, в кавычках, неадекватно ведете, для него это, знаете, как, ну, как вода на мельницу, да, то есть, по сути, все перемелится, все переменится, да, старая мельница, все переменится, да. Ну, только любовь никогда, да, как говорится. Окей. Ну, такой интересный, да, вот, что чувствуете сейчас, можете написать, уже много карт у нас выложено, исходя даже из той ситуации, где у вас мужчина идет куда-то не туда, непонятно куда он идет, да, отклонился от курса. Хорошо, давайте тогда, вот, видите, он отклонился от курса по вот этой карте, давайте спросим его планы на будущее. Его планы на будущее. Какие планы он строит на вас и ваши отношения? Ну, смотрите, здесь он где-то в мандрах, да, в путешествиях. Он охотник, да, а вы как бы львица, которая хранит очаг, семью и детей. Поэтому вот так. То есть он видит в планах, что он будет охотиться где-то. Ну да, он, видите, как охотник пошел. Может, это он на охоту пошел, на новую какую-то, да. Вот. А дальше, да, вы дома, вы там с детьми, с хозяйством, условно говоря, да, а он пошел на охоту. Хорошая карта и сила, ну, то есть, как бы, он как бы планирует усиливать то, что есть уже, да, ну, как бы не ослаблять, как минимум, да. А рассматривает ли он долгосрочную перспективу? Тройка пентаклей, да, конечно, это очень классная карта, которая говорит о том, что все растет, то есть это вообще перспективная карта, поэтому да, он готов строить будущее или дом будущего ваших отношений. Классная карта. Очень классно. Может, в перспективе у вас будет красный дом какой-то, да. Хорошо. Какое тогда будущее он бы хотел для вас двоих? Какое будущее он бы хотел для вас двоих? Вот так вот. Знаете, у меня такое ощущение, что он хотел бы иметь над вами власть, он хотел бы оставаться королем над вами, да, вашим королем. Также он хотел бы, чтобы вы были его королевой, и чтобы вы друг друга не отпускали, и чтобы все было как прежде. Очень красивая, кстати, карта. Напишите в комментариях, что на 32 минуте 57 секунде вы чувствуете, когда он видит это будущее. Какое вы видите будущее для вас двоих? Что-то лиловое какое-то, да. Хорошо. Что он может... Ой, да, давайте так. Что может... Вот такой вопрос спросим. Что может повлиять на его решение, продолжать или нет? Ну, вдруг, да, вот станет вопрос ребром. И что может повлиять на его решение? Забота о детях и прежняя любовь, прежние отношения. Ну, это отсылка к прошлому. Возможно, это дети его, возможно, ваши дети и вообще позитивный тон того, что было между вами и между его детьми и вашими детьми. Ну, то есть, по сути, это забота о детях прежде всего, но и ваши отношения на здесь и сейчас. Поэтому больше это забота и дети. А тогда что может ускорить развитие ваших отношений? Давайте спросим. Здесь все-таки вот можно посмотреть на вот эту карту и спросить, что может ускорить развитие ваших отношений. Ну, 13-й аркан, я надеюсь, все будут долго жить, долго и счастливо, да. Ну, может быть, кто-то из родственников уйдет в другой мир, это раз. Аркан смерти, он иногда забирает людей. Но вообще, может быть, стечение обстоятельств, где ваши отношения радикально изменятся. 13-й аркан меняет очень-очень серьезно все, и, возможно, что-то нужно прекратить и закрыть, предать анафеме или
условно говоря, похоронить, да, чтобы этого не было. Ну, может быть, что-то из прошлого, может, какие-то воспоминания, может быть, какие-то конфликты, ссоры, споры. Но, тем не менее, что-то или кто-то должен уйти из жизни, да, условно говоря, из вашей, может быть, просто в какую-то другую жизнь, в другую реальность, да. Но, смотрите, 13-й аркан ускоряет развитие ваших отношений, а это 13-й аркан, он удаляет что-то из ваших отношений. Поэтому есть явно что-то лишнее, теневое, от чего лучше избавиться, да, чем если оно будет за вами волочиться отжившим грузом, да, вот, ну, как минимум, вот таким вот образом. Хорошо, тогда спросим, ну, вот как будто бы сейчас немножко о каких-то препятствиях вроде бы заговорили, какие-то факторы, что может мешать, что мешает ему принять окончательное решение. Что мешает ему принять окончательное решение? Да, действительно, мысли, очень много мыслей. Он еще много чего не продумал и не получил много ответов на много вопросов. То есть он хочет все просчитать. Что именно? Я не могу по этому карте сказать, но вам нужно побольше общаться. То есть у вас много недоговоренностей, еще много недосказано. Поэтому у него много вопросов и к вам. Смотрите, тут прям знак вопроса, видите, прям бжик. И к вам, и к будущему. Окей, ну, видите, есть вопрос. То есть и много чего еще нужно сделать. Есть ли, давайте тогда спросим, третьи лица, которые влияют на отношение к вам? Есть ли третьи лица, которые влияют на отношение к вам? Они есть, но у меня такое ощущение по этой карте, что они вам не мешают. Они есть, но он как бы, знаете, но на его окончательное решение, да, они не влияют. То есть, по сути, он все равно достигает своего, то есть девятка жезлов. То есть, да, ну, почему? Потому что девятка жезлов — это достичь цели, но путем какого-то болезненного опыта, то есть через тернии какие-то пробраться, через трудности. Поэтому да, но оно как бы на него особо не влияет. Ну, как минимум на здесь и сейчас мы смотрим, да, то есть может оно когда-то потом повлияет как-то. Тогда давайте спросим, какие его внутренние блоки, если ему снаружи никто не мешает, да, что внутри него мешает вашему сближению, что внутри него мешает вашему сближению. Ну, здесь смотрите, императрица — это его мама, может, кстати, влиять на него. Может быть воспитание, а может быть забота о маме, ну и, возможно, вопросы о детях здесь. Императрица — это всегда дети, материнство, поэтому, ну, тут смотрите по себе, это все-таки общий расклад. Кто там у вас больше, его мама, вот. Ну, если только это не его жена бывшая, да, ну, тоже может быть. Но если вдруг вы знаете, что у него была жена и дети, мы тут о них вот они только что и говорили, да, как раз оно очень близко, карты, кстати, лежат. Ну, а если там, допустим, его мама находится в таком положении при смерти, условно говоря, или там ни жива, ни мертва, там, или, ну, уже очень такая старенькая, то, может, это тоже каким-то образом влияет на нее. Хорошо. Ну, по сути, внутренний блок — это внутренняя женщина и забота о детях, и забота о матери, и отношение мать-дитя, да, вот такое. Поэтому внутренний блок — это где-то он мама или он дети, понимаете? Хорошо, тогда спросим, есть ли у него страх потерять вас? Боится ли он вас потерять? Боится ли он вас потерять? Как раз вот лабиринт, мы его и смотрим. Ну и смерть здесь рядышком. Вы знаете, скорее всего, ну как бы он не сколько боится, но он бы не хотел этого. То есть я не вижу в этой карте страха, и страха нет, но желания терять вас у него точно нет. Понимаете, да? Он и не боится, но и не стремится это. Хорошо. Тогда давайте спросим,
все-таки, а какую роль играют в его жизни прошлые отношения, если таковые есть? Если вдруг таковые есть, то какую роль играют прошлые отношения? Но они ему не помогают. Поэтому вот это влияние, видите, десятка жезлов, видите, как оно выпало, и девятка жезлов, где мы смотрели, оно влияет, но не помогает. То есть эти прошлые отношения, они, ну так, тормозят то, что есть сейчас между вами. То есть явно не ускоряют, и он бы, ну, и я так скажу, ему бы очиститься от этой ноши, которую он тянет, или освободиться от той ноши, которую он тянет из прошлого на себе. То есть, возможно, он много берет там за детей на себя, ну, например, да, или за мать, там, или за жену, за бывшую. Вот это оно, да, оно подтормаживает достаточно, давайте так скажем, сильно. Ну, давайте так будем как бы логически завершать, да, мы уже как бы разогнались полколоды. Что будет, если он останется с вами, да, то есть такой итог, совет, прогноз, да, что будет, если он останется с вами. Что будет с вами, если он останется с вами? Меня так часто спрашивают. Ну, у вас перспектива жить новой жизнью и вообще, может быть, даже и переехать, или много даже путешествовать по миру, смотреть мир, изучать мир. Ну, это новое, это перспектива новой жизни. Поэтому, как бы, возможно, было бы неплохо, если в этом раскладе вы остались. Да? А вот тогда давайте спросим, что будет, если он решит уйти. Ну, девятка кубков вам будет, как женщине, вам будет очень тяжело в душе. Вам его отпускать будет очень тяжело. Тем не менее, если он уйдет вдруг, то по этой карте мужчине будет легко. Это карта комфорта мужчины. То есть, да, может он, конечно, будет глубоко переживать, но ему будет легче, чем вам. То есть вам обоим будет нелегко, но ему будет легче. Имейте это в виду. Девятка кубков — это всегда комфорт больше мужской. Поэтому, ну, с точки зрения пропадете вы или нет, не пропадете оба, но вам будет гораздо тяжелее, чем ему. Ну вот так. Тогда давайте спросим, как вам лучше себя вести вот в этой ситуации, которая сейчас у вас сложилась. Представьте себе ситуацию. Здесь висящий или повешенный, да. Ну, здесь, видите, барышня такая зависла над прудом. Ну, пока вам придется зависеть от обстоятельств и придется там выходить из той ситуации. Это карта болезненного такого страдания, где-то мучения, поэтому придется помучиться. Ну, давайте так скажем, не самая плохая карта, вообще 12-й аркан, он часто такой страшный, да, а здесь, ну, так застряло, да, то есть, возможно, вам придется адаптироваться к некомфортной ситуации. Пока для чего? Потому что, ну, где-то какие-то кармические обстоятельства, кармический узел какой-то вы проживаете, да, 12-й все-таки это кармический узел, кармические обстоятельства и так далее. Поэтому, ну, вам нужно адаптироваться и выдерживать, страдать и быть сильнее. Ну, тут так. А какой вы хотели аркан? 12-й. Хорошо. Какой знак судьбы через этот расклад, слышите, интересно, как пошло, знаете, 12-й просто мне подсказывает. Хорошо, какой знак судьбы через этот расклад передают вам высшие силы? Это вот как будто бы дополнение к этой карте. Вот если вы думаете, что хуже некуда, помните о том, что хуже всегда может быть. Пятерка кубков. Хорошо. Давайте тогда спросим, каков главный совет Таро? Вот если так, да. Какой главный совет Таро? Ждать его действий или плюнуть, все закрыть и двигаться дальше? Ну, смотрите, пятерка мечей – это победа любой ценой. У меня такое ощущение, что как бы было некомфортно вам, или как бы не было дискомфортно, у вас, видите, 12 здесь и здесь пятерка. Вам пока что нужно двигаться дальше.
Вы еще не все проиграли. Игра стоит свеч. Играть нужно быть готовым к поражению, да, условно говоря. Но в любом случае, пока что вам стоит пережить то, в чем вы находитесь, и продолжить эти отношения и ждать его действий. А двигаться дальше вы всегда успеете. И, возможно, будет другой расклад, на котором вы почувствуете, что действительно расклад вас подталкивает идти самой. А если в этом раскладе вы примете решение его ждать, то так и напишите в комментарии Алехандро. Я принимаю решение пока что ждать, потому что понимаю, что аркан повешенный, и все карты, которые дают мне здесь советы, для меня не пустой звук. Ну а если вы наоборот чувствуете, что по пятерке мечей вам ждать нечего, так и напишите, и я обязательно в любом случае поставлю вам сердечко. Світла вам та вашому всесвітові, і пам'ятайте, що будь-яка порада Таро, яку ви сьогодні почули, може вплинути на вашу долю. Але пам'ятайте, що ваша доля завжди лишається у ваших особистих, приватних руках. Все буде добре, лишайтесь на зв'язку і до зустрічі. Побачимось. Па-па.